А там... Война политика. Не надоело, нет. Да не, почему. Война идет, в политике живем. Можно это обсуждать, интересоваться, чтобы были знания. Ну, не знаю. Вот есть какие-то хобби, я не знаю. У вот человека, который интересуется просто политикой, политикой и только политикой. Дроны собираю. Вот это хобби. Ну. Каждому свою, наверное. Ну, в принципе, да. А, кроме дронов, есть ли какие-то хобби? Нет? Футболу люблю. За кого болеете? За Киевское Динамо, за Донецкий шахтер в Еврокубках. А в общем, люблю лондонский арсенал. Я понял. А вы жили на Украине? В Украине, на Украине. Карматорс в Донецкой области живу. А? Говорю Краматорск, Донецкая область. А Краматорск скоро будет России или не будет России, как вы думаете? Все, что находится под Россией, там никто в Краматорске не не хочет. Мы живем нормально при Украине и жили нормально. Донецк был красивый развивающийся город, пока не пришла туда Россия. А, а при Януковиче был красивый город или не был. При всех президентах Донецк был красивым городом, пока его не оккупировали. Ну, согласен с вами. Развитие городов идет от администрации этого города, а не от президента. Президент управляет государством, он не выбирает мэра города. Это жители выбирают мэра города. Как вам как сказать, допустим, общаются с украинским населением, они, допустим, Януковича очень плохо говорят, что... Он... Сделал очень плохо для Донецкой области, и все плохо у нас, все очень плохо-плохо-плохо плохо было. Понятное дело, война началась из-за него. Не из-за него, мать. Из-за него, ну ладно, из-за России началась, но он в этом также принял участие. Ну, он ни в чем не принял участие. Он вообще никто. И, как бы, я тебе хочу сказать, россияне его считают, как и украинцы, то же самое, его считают этим нехорошим человеком. А вы откуда будете? Я из Луганска. А проживаете? В Луганске. А, в Луганске живете. Ну, видите, вот, что я могу сделать, сказать точнее. На момент 2013 -го года на Донбассе, Донецкая, Луганская область, проживало 5, 7 миллионов 600 тысяч человек, а сейчас менее 2 миллионов. Пришла Россия освобождать город Я освободила от 5,5 миллионов э, Донбасс. Люди выехали. Россияне уехали назад на Россию, поняли, что жить в войне они не хотят. Украинцы и другие граждане, некоторые остались, потому что, например, нету средств или решили перед, переждать. Некоторые на подконтрольную Украине территорию выехали, некоторые за границу. А так жили бы себе нормально. Но Россия решила их освободить. И освободила, действительно. Ну, я, я тебе хочу сказать про свой город. У нас очень много людей добавилось. Очень много. За последние 2-3 года очень людей много добавилось. Машины и все остальное у нас... Огромные пробки просто-напросто. До 2014 года столько людей не было, сколько сейчас проживает. А чему удивляться, если в Луганской области и в Донецкой области уничтожены города, 100 тысячники, населенные пункты? Люди, которые ну, не... хотят жить, не... хотят жить, не хотят там, выезжать на Россию или на подконтрольную Украине территорию, вот хотят находиться в, сво... в, своем, в своем регионе, они будут ехать туда, где есть инфраструктура, где есть ну, более-менее хотя бы какая-то жизнь. Это не из-за того, что Луганск стал таким процветающим городом и внезапно за три года туда понаехали. Нет, из-за того, что люди потеряли не то, что свой дом, свои города потеряли. Ну, это чисто твое мнение. Ты знаешь, как бы ты, я не был в Краматорске, я не, в данный момент не нахожу, я не могу ничего сказать. И в Киеве, где-то в каком-то большом городе, в социуме, я могу за, ответить за свой город. Потому что тут, блин, происходит, блин, Украина за 30 лет тут не сделала даже 2%, что сейчас россияне делают. Да, может они хотят замулить наши глаза, блин, там, я не знаю, какое-то там мнение, блин, и все остальное. Но, но они сделали столько блин, от дорог, от парков, от, я не знаю чего, от домов, ну, блин, Россия очень много чего сделала. Да, соглашусь, унижала. Я... Тысячи населенных пунктов и сотни городов. Я соглашусь с тобой. Ну, это же я говорю, твое мнение, честно говоря. Я Не хочу не ссориться, не. Ни... Так не, я, я, я не собираюсь ссориться. Я тебе говорю по факту, почему население в Луганске прибавилось. Потому что люди, которые жили в своих городах, в Луганской области или уже в, там, в селах, да, населенных пунктах, они потеряли полностью все из-за того, что они потеряли полностью все и захотели остаться там под Россией или под российской оккупацией в зависимости от того, как человек думает, он уехал в Луганск жить. У нас вот в Краматорске много кто приехал с Бахмута и живет. Но это не из-за того, что Краматорск внезапно стал супер, я не знаю, там развивающимся город, городом, а из-за того, что Бахмута не существует. Я, я тебя понимаю, да, я тебя понимаю. Люди много чего потеряли. И с этой стороны, и с той стороны, и все, это я понимаю, это все, ну, это скорбно, и... Ну, когда мы разберемся в этом, и на узнает, когда... Главное, чтобы люди людьми оставались в любом случае. Как и ты, допустим, ты вот со мной общаешься, ты, ну, не знаю, хороший, плохой человек. Ну, мне приятно с тобой общаться. У тебя своя точка зрения, да. Ну, у меня своя точка зрения. Ты там залез? Не-не-не, этот общаюсь с тобой. Я говорю тебе, не. ну, типа, по поводу населения я тебе ответил, что проблема заключается именно в том, что приехала Россия, начали разрушаться населенные пункты, и люди что? Начали уезжать. Они из-за того, что Луганск внезапно стал, не знаю, там, каким-то городом, Амстердамом, я не знаю, там Нью-Йорком, туристическим городом или привлекательным? Нет. Ну, я, я, тебя услышал, да, я тебя понимаю. Ты, ты, ты родился в Советском Союзе, правильно? В Луганске? Да. Понятненько. И что, при Украине тебе нормально жилось? Да, отлично, блин. К нам россияне приезжали, куплялись на рынок, на центральный, покупали вещи, электронику покупали, мы хорошо жили, блин, при Украине мы отлично жили. И что, нужно было России приходить освобождать Луганск, Луганскую область, Донецкую область? Ну, это знаешь, это как, блин, такая философия, знаешь, мы, это, у тебя свое мнение, мы к, к чему-то однозначному не пройдем с тобой, просто-напросто. Нет, так ты от, ответь, ты как считаешь, нужно было бы до России приходить и начинать вот этот конфликт, вот эту войну? Да, я думаю, да. Ты же говоришь, что при Украине хорошо жилось, зачем тебе освобождение? Ну, немножко поменялась у нас риторика движений в 2014 году. Когда вы в 2014 году жили, и вы не смотрели на Луганск, что у нас происходит в Луганске, в Донецке, вы это все отмахивались. Если бы никто не смотрел, в таком бы случае украинские войска не присутствовали и, в принципе, не принимали бы участие в деоккупации территорий, которые были захвачены. Я говорю сейчас за Луганскую и Донецкую область, когда начался наступ украинских войск и началось освобождение. Ну, я на своей Прочувствовал, как украинские войска приходили к нам и нас воспитывали, кто любить и кого любить. Не это э -э неприятно. К нам в Донецк также приходили. Да, все сразу ломали, правильно делали. Это люди, которые решили расселить Украину на маленькие территории. Их, ну я не говорю, что их нужно было там... Нет. Их нужно было выловить и посадить в тюрьмы, что и в принципе делали. И это хорошо. Но если у нас много, тюрьм не хватит. Смотри, есть, если вас много, это не отрицает э, тот факт, что есть ответственность. Ну, возможно. Ну. Это, твоя, это твоя точка зрения, честно говоря. То есть, грубо говоря, если есть один какой-то грабитель, в таком случае полиция должна его арестовать. Если их тысяча, полиция так или иначе должна их арестовать, потому что они нарушают закон, они преступники. Поэтому это не зависит от количества людей. А почему ты не считаешь, что украинская армия, это не преступники, которая пришла, блин, делать без пределов к нам? Почему ты так не можешь подумать? Ну, котер, котер. Э, смотри, украинская армия присутствовала на территории Донецкой и Луганской области после распада Советского Союза. Она все время была там прису... она все время там присутствовала. В момент, когда туда пришли российские войска без опознавательных знаков, дополнительные подразделения были направлены, чтобы сперва стабилизировать ситуацию, а уже позже началось АТО, чтобы освобождать территорию. Это войска, это Украина. Если на Украину кто-то нападает, в таком случае армия и власть должна реагировать. Ну, а почему они на Крым не реагировали? В Крыму была реакция, но, к сожалению, в российский контингент был намного больше, чем украинский контингент, и военным путем там было уже невозможно его деоккупировать, к сожалению. В Донецкой и Луганской области ситуация была намного попроще, Украина начала очень хорошо и успешно освобождать территории, пока Россия не подослала дополнительные подразделения. Какие территории Украина сейчас в данный момент освободила? Ну скажи мне. Киевскую область полностью, Черниговскую, частично-Харковскую, Сумскую, большущий город Херсон, остров Змеиный, и Херсонская область, маленькая часть Николаевской области. Ну и водное пространство в Черном море. Там, где российские катера раньше плавали, теперь они не плавают. Я тебя услышу. Ты же понимаешь, что вот смотри. Во время Второй мировой войны, когда немцы заходили в СССР, БССР, страны Балтии, которые Советский Союз оккупировал, и на, и на территорию европейскую часть РСФСР, когда они туда зашли, вот они что делали? Они искали людей, которые их могут поддержать. То же самое и Россия сделала в 2014 году. Если взять под внимание количество россиян, понаехавших в советское время и постсоветское, в Украину, их в общем было там около 4 миллионов. И большинство из них проживало там вот Харьковская, Донецкая, Одесская, Запорожская, Херсонская, Луганская область. Понятное дело, что какой-то процент из этих россиян будут поддерживать Россию. Вот, потому что они прям ее очень любят. Поэтому... Когда пришли, пришли российские войска, были там пару тысяч человек, которые это поддержали. Так или иначе, их нужно всех пересадить в тюрьмы. Потому что они выступают за российское расш... государство. Одно дело, когда люди просто выходят на митинг и говорят, там не нравится там, действие мэра, там, президента, там, чиновника, или уже а там кто-то решил где-то там на берегу озера, или моря, или реки там, построить особняк. Одно дело, когда они приходят и говорят, человек нарушает закон, полиция, обрати внимание, власть, обрати внимание. Здесь идет речь о том, что кто-то внутри государства что-то нарушило. Люди не выступают за то, что, ага, вот, на набережной Одессы, получается, Янукович там построил себе особняк, значит, нужно отделить Одессу, стать независимым государством, да, ООНР или быть частью Российской Федерации. Нет. Но если те же самые люди выйдут и скажут, а мы хотим ОНР, ну то в таком случае их нужно сажать в тюрьмы. А ты считаешь, что если бы при, при немцев ты жил, бы, ты с немцами остался бы? Ну, с... Нет. Времетик. Э, э, ну, если ты тогда в то, в, в то время родился бы, как бы ты тебя вел бы? Если бы я родился при оккупации немцев, я думаю, я бы не выехал из этой территории, так же, как и в принципе, люди, которые проживали в Советском Союзе, не могли выехать также никуда за границу. То есть границы были все время в Советском Союзе закрыты, а выехать могли инженеры, чиновники и люди, у которых были деньги, или те, которые бежали. Но немцы захватили большую часть Советского Союза. Прям большую. Ну, ведь... Люди мы жили сами... там под оккупацией. Немцами, вот ты с немцами бы остался бы, или с Советским Союзом остался бы. Ну, то, если бы ты в то время родился. Ну, извините, ты же понимаешь, это... что э, восприятие какой-то информации. Зависит от пропаганды. Если бы я родился при немецкой оккупации, и по сегодняшний день она была бы, да, если бы немцы победили, да. тогда возможно да. я, я бы думал по-другому. Я думал бы, что вот я родился в Германии уже. То есть ты, если рождаешься на оккупированной территории, ты не думаешь о том, что ты родился в какой-то не той стране. Ты обучаешься информации, которую преподают, ты черпаешь новости все время. То есть ты, вот твоя позиция растет или на том, что ты смотришь, читаешь и тебе рассказывают, или же на том, чем ты интересуешься. Потому что в Луганской области есть большущее количество людей, которые смотрят уже 11 лет российскую пропаганду. Вот. Некоторые изменили свое, свое, свое мнение, некоторые родились в 2015 году, вот сейчас им, грубо говоря, 10 лет, и они не понимают, они говорят, а я живу в ЛНР, да? А есть и люди, которые смотрят вот эту российскую пропаганду, читают также и украинскую э, информацию и помнят, что Луганск это Украина, а все это временно, не изменяет свое мнение. Ты не рождаешься с мыслью, что ты житель определенного государства. Это Тебя этому обучают уже. Ну, в какой-то степени ты прав. Именно поэтому я тебе говорю, если бы немцы вот захватили территорию и прошло 80 лет, то у тебя бы не было даже в мысли, что ты живешь в плохом государстве. нет, я тебе не говорю именно, что прошло 80 лет. Я имею говорю именно 45-й год, там, 42-й, там, не знаю, 41-й год. Когда мы с тобой вот просто в то время родились, с тобой двое. Ну, если бы. И... Ну, то смотри, ну, прошло, грубо говоря, там 80 лет, уже даже больше. Ну, 80. То есть мы да. бы жили просто в Германии. Все, ты живешь в Германии. Куда ты будешь бежать? Нет, ну как бы ты себя вел, у тебя есть свое слово, есть свое мнение, я вижу по тебе, вот ты как бы знаешь, что это мне, не говорю, чтобы там щирый украинец. Ну вот именно в тот момент, вот, когда Германия напала, как бы ты себя повел, ну как бы, как коммунист в то время. Или а, все, не я, нет, я понял, так я не родился, а я жил бы. Вот я живу, мне, грубо говоря, 30 лет, в 1942 году. Захватили у СССР, правильно? Ну, мне вот. там 30 лет. Куда ты убежишь? Едешь в сторону Польши, там Германия. Едешь в сторону Советского Союза, там э, ЛБС. Там идет война. Куда, куда ты убежишь? Ты никуда не убежишь. Ну, ну, у тебя не получится. Ну тебе скучится от войны убежать? Или тебе нравится, когда где-то стреляют или что-то? есть люди, которые хотят просто убежать от этого всего, им не нравится ни Украина, ни Россия, не нравится. им просто хочется тишины. Так спокойно. я же тебе об этом и сказал, почему выехало свыше 5 миллионов из Луганской области. Потому что там были активные боевые действия. Люди жили при Украине счастливо. Кто-то несчастливо, кто-то счастливо, кому-то нравилась Украина, кто-то раньше выехал, уехал в Россию, в ЕС, в США. А я тебе говорю сейчас по поводу 45 -го года. Ты не мог себе спокойно просто взять, сесть на поезд, и при немецкой оккупации поехать в соседний город тебе никто бы не разрешил. Там все контролировалось. Единицы, единичные случаи, когда кто-то куда-то убегал. Но в большинстве случаев эти люди где-то в лесах. Ну я тебе хочу сказать, мы ж в то время не жили с тобой, и мы, мы не можем. Разговаривать. А я предполагаю, ты попросил меня поп предполагать. Вот я тебе и говорю, моя позиция. Я, помню, я, помню. я, я, я живу я помню. в СССР при немецкой оккупации. Но куда я могу убежать? В Польшу, которая под немцами? во Францию, я теперь, которая под немцами. Не повторяться, я ну, Ты никуда не выедешь. Это сейчас намного проще, потому что Российская Федерация оккупировала ма маленькую часть территории Украины, и у людей есть возможность выехать через Российскую э Федерацию, с оккупированной части, в страны Европейского Союза, остаться там или вернуться в Украину, как де делали жители Херсона или Херсонской области. Много людей, которые жили при оккупации там 8 месяцев, как только они увидели, что Херсон был освобожден, они с новой каховки. Новая каховка это через реку и ты уже в Херсоне. Полчасика это максимум. А они ехали 4 дня через Россию, через, через Крым оккупированный, через Россию, заезжали в ЕС и возвращались в Херсон. Или ты думаешь, как ты думаешь, люди в Донецке, в Макеевке, в Горловке, они рады, что из-за российских обстоятельств по Славянску у них нет воды? Ну, я ничего плохого. Что-что? Ничего от других, от первых не думаю. Ну, вот, у каждого своя судьба, честно говоря. И кого свое желание, честно ну, говоря. у кого свои желания, честно говоря. Ты судьбу должен сам решать, а не когда приходит российская власть, российская армия и навязывает тебе судьбу. Для меня любая власть. Это вот честно, любая власть. Я могу с тобой согласиться, потому что власть это политика. Мы их выбираем. Есть честные, да, совестью, есть бессовестные. Это типа такое. Политика, она всегда такая, таковой и была. Но я говорю про, о том, что жили люди нормально, пришла Россия. Люди уехали. А почему? Потому что были на Донбассе, да и не только на Донбассе, во всех областях и в России, и в Украине, и в любой другой стране можно найти пред. В любую страну, напади сейчас на любую страну, там живет там 10 миллионов. Там по-любому будет какой-то процент тех, которые поддержат оккупацию. Не существует ни одной страны, где бы не было коррупции. А ты мне... а ты мне считаешь, что... Не, ну если ты российскую оккупацию поддержал, да. Если ты живешь потом, под оккупацией, потому что ты живешь, ты не хочешь никуда выезжать с, с своего города, у меня вопросов к этим людям нету, потому что есть бабушки, которые не могут выехать, есть те, которые выехали, есть те, у которых нету там родственников, есть те, у которых нету финансов. Я ничего не имею против. Но если они выступают за российскую оккупацию, они придут. Но они жить хотят. Что-что? Они жить хотят, как и ты. Я так говорю, Миллионы выехали на подконтрольную Украине территорию и живут. Я не об этом говорю. Я говорю о том, что. А миллион... Я тебе хочу сказать, миллионы выехали в Россию и что? Э, ну, я бы не сказал, что миллионы, но сотни тысяч миллион. точно выехали. Миллион, миллионы вышли, выехали, да? Они у нас не живут. Смотри, э -э как, распро... э как можно эту российскую вот эту пропаганду умножить на ноль? Россия насчитала свыше 3,5 миллионов беженцев из э, оккупированной части Донецкой и Луганской области, Херсонской и Запорожской, как беженцы, которые въехали на территорию Российской Федерации. Но они же не дали обратную информацию, сколько их выехало. У меня все друзья, которые уезжали из-под оккупации, выехали. Но в Крыму, когда они этот, фильтрационную границу проходили, им сразу бумажку давали, что они беженцы. Поэтому вот эти три с половиной миллиона, можем взять там, не знаю, 20, 50, 100 тысяч людей, которые остались в России. Все. Другие выехали. А обратной статистики нету. Согласен, да. Согласен с тобой. Ну, мы к какому-то общему концерту не пройдем, честно говоря. А тебе желаю всего хорошего. Чтобы ты жил, чтобы тебе все было хорошо, чтобы тебя ТЦКшники не поймали. Чтобы вот у тебя была в твоей семье и тебе все хорошо, и угу. твоих родителей. А я тебе желаю дождаться, когда Луганск будет деоккупирован. Это такое. Это ну, то, душа, что я пожелал. Моя... моя душа была спокойна, потому что меня не тревожило в том, что я в чем-то прав или что-то не прав. Я пожелал тебе, чтобы Луганск был освобожден. Больше ничего желать не буду. Хорошо, спасибо. Далее. Тебе Давай. удачи. Хорошего Давай. вечера.